Всем привет, с вами Ифон, это Poppy Playtime, Chapter 3. Продолжаем. Остановились на том, что за нами бежал Кэтнап, только какой-то странный, изуродованный, с очень длинным... Ну и вот заодно сейчас вспомним, кстати. Мы на нем на лифте уедем сейчас. Я не знаю, ли я обрезал, может быть, это в прошлом видео, то, что я говорил, то, что очень странно работают сохранения в этой игре. Я уже вот это все прошел. Ну вот вспомним, что было. Все, вон. А где? А где Кэтнап? Подвисло что-то, да. Ладно, пошли без него. Интересно, куда он подевался-то? Он должен был оттуда выбегать. Здесь ползти он должен. Ну, как-то побыстрее нельзя. Мне кажется, слишком долго мы поднимаемся. Даже музыки никакой нет. Чё-то простыл немножко. Ну... Наконец-то. Все, приехали, ура. Вот здесь мы остановились. Маски у нас также и нету, мы все нюхаем, получается, весь этот газ веселящий. Ну как, он засыпать должен нас хотеть? Ну, по мне, он так веселящий. Угу. Скоро появится код Дремот, приготовься. А, там уже стоит.
Раз. Он опять не хочет брать. Так, 2 здесь у нас. И что, мы здесь бегать будем от него? А, здесь еще нету. Здесь есть, здесь есть. Теперь туда надо. Где он ходит? Так и нету энергии. А, вон он. Ага. А чё нас так косит? А? Я спрятался, если что. Ну да, сквозь стену. Круто. Почему вот это вот не прорисовано у него убийство? Силы в инновациях. То, что с этим изуродованным лицом. Мы рождены заново. В этой комнате слева за тобой должен быть зеленый разъем питания. Его можно включить при помощи батарейки. Посмотри. Здесь даже подсказки. А, это вообще откуда-то сверху. Хотя они все наверх идут. Ага. Ты чё? Куда там его? Здесь я пока что ничего не могу делать, вы чё? И как мне все это запомнить? А я могу проходить? Тоже не могу. Как мне от него защищаться?
Еще здесь. И... Путаю эти руки теперь. Еще не запрыгнул. Теперь перепрыгнул. А, нужно продержать. А чё их так много? Блин, он прошел, я увидел. Сложновато. Надо следить за всеми проходами. Чё еще запрещение началось? Опа-па. Пистолет здесь вообще не понадобится. А вот это кто пишет? Вот это... Олли? Вот как мне туда забираться? В смысле, я вот так могу отличить настоящего и нет? И как это? А я понял смысл. Так, следить за вот этими двумя проходами, значит. Надо будет аккумуляторы по чуть-чуть отсоединять сюда, подключать. Так, так, так.
Да. А? Да переключай ты! Да стрельни! Энергия закончилась. Сложно. Сколько раз промазал? 2, 3. Я не умею так быстро. Туда-сюда, туда-сюда. Еще со временем надо уменьшать аккумулятор, следить еще за другими дверьми. Так. Но еще так долго переключает руку. Так, эти... Так вот это что делает? Просто темнее стало и все. Ну-ка. Энергия есть. Все, погнали. Могу? А, можно так. Ага, это настоящий. Да как? Зачем ты переключаешь зеленый на зеленую? Блять, сейчас же еще загорится. Что там? А! Где ты? Ща, погоди. Чё они нападают? Сейчас я закрою тебя. Уже.
35 секунд. Я забыл все. Как здесь выживать? Вот он только появился. Я уже типа должен как-то сориентироваться. Да как я сориентируюсь? Я не успеваю. Вот сюда я вообще не успею вот так прибежать. Это вот чуть-чуть. Или отсюда можно было брать энергию? Вот минус то, что он только одну руку меняет. Вот. Сверху вот это меня вообще никак не тревожит. И вот это несложно открыть, туда отстрелить. Нет, здесь нету энергии. А ты? Лево, право. Сколько? Ты чё? Вот зачем он переключает зеленый на зеленый, а? Оп. И оп. Да. Вот опять. Как успеть мне?
Наконец-то. Что, в смысле? Надо было что-то сделать? Если да, то... Если нет, то... Да. Что-то надо было сделать. Вот что. Надо бы... Стрелять надо было. У нас же рука. Вот. Надо было стрелять. Прототип. Не, он сейчас убьет его, да? Он сейчас его убьет. И заберет. Ну, я же говорил. А мы чё? Позвонят нам, может быть. А, у нас руки нету, кстати. Вот. Нету. Опять на лифт идти? Давайте хоть какую-то. Не, давайте. Пистолетик. Нет, не сюда. Кассета? Log code 24459. In relation, experiment 1006. Router type. Stubborn as he is, and always silent with each passing session, I'm still uncovering fresh data nonetheless. Today's discovery. End of log. Ready to talk now, are you? I possess a question. Всеми голосами разговаривают. Do you feel anything? This question referred to what exactly? You stick us, beat us, tear our flesh. Do you feel it? There's a secret inside you, 1006. Valuable beyond all measure. I cut and prod and burn at it. And I get closer with each session. So speak. Or don't. Fight. Or give in. Regardless, I learn something new about you every day. It excites me. Thank you. You Спасибо. thank me. Absolutely. I learn something new about you every day. Ну да, это прикольно в конце. Знаю вас больше. Куда нам? Нет, там ничего нет. Может, я типа электричество сейчас дал и лифт заработает. А, здесь же кнопка.
Я уже совсем забыл о ней. Так я же вставил ее, батарею. Нет сигнала. Все в левую. Вот сюда. Веселящий глаз. И где он? И... перезапуск. Но здесь же ничего нету. Может, сейчас онлайн? Нет. Ну-ка, там остался Кэпмен. Кэпмен. Почему я говорю Кэпмен, если Кэп... Good, you're here. And you've done it again. Где она? Impossible. Just like I knew you would. Catnap's gone. The red smoke is diverted. Everything is falling into place thanks to you. But if we're to keep going, then you deserve to have the truth. You came back because of your co-workers. You want to know what happened and why. This is your answer. We called it the Hour of Joy. Значит, все убегали или что? Или радовались? Нет, убивали всех. Час радости. Вот это название. А, много кукол вот этих. Учительниц. Хаги или это Киси. Я не знаю, какой у этого. Какой-то пружинчатый монстр, не знаю. Сам Кэпмэп. Кэпмэп. Самое начало. И маг. И что еще скажешь? I remember hearing every moment of it. It went on so long, so agonizingly long. They tried to hide, to run, anything to stay alive. Я здесь, смотри на меня. I remember their cries. What's going on? Why is this happening? What are those things? Я не Since смотрю the сюда, slaughter, that's потому all что it really прицел. was. They killed everyone. The guilty, the innocent. Didn't matter. All that death,
didn't fix anything. And then, once it was all over, dragged those corpses down below where they'd never be found. And they Лифт. ate the bodies to stay alive. Prototype has to die for this. For everything. А ты? Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up. Just hold tight, okay? After you. А, рычаг. Ай. Ай, могу. Все, поехали. Alright. Once we hit the ground, we need to be cautious. There's something. What? What's she doing? No! We're coming! Just hold on! Come on, go faster! Видимо, прототип до нее добрался. Мы с Поппи остались одни. А, все. Я думал, еще будет одна серия. Получается, сколько? 5 вышло. Ну, вот вместе с этой. Вот такой вот чаптер. Загадок, ну, мне кажется, во втором чаптере было намного больше загадок, и они намного разнообразнее были. Да не кажется, а так и есть. Да нет, здесь не должно быть никакой сцены после титров. Вот такая вот игра. Все выходит и выходит с промежутками большими. Очень мало кэтнепа, очень мало. Атмосфера в этой вот главе прям хорошая. Скримеров мало, но вот атмосфера, да, она такая жуткая. Все, прошли. Игра понравилась. Я даже не знаю, что еще сказать об этом. Просто хороший чаптер. Все. Неплохой. Ладно. В других играх уже. Что, посмотрим будет. Сейчас надо допроходить то, что я сейчас прохожу. Еще новое что-нибудь проходить. Да ладно. Подписывайтесь, ставьте лайки и всем пока.